Однажды ты отцу сказал, что тебе приснилось, что ты поднимаешь пояс UFC. Это очень много раз у нас бывало. То есть я жил этим, мечтал, тренировался, стремился, и у меня очень много раз бывали сны. Ну, я, конечно, с этим делился с отцом. Полгода один раз мне мог присниться очень большой, серьезный сон, там, где я кого-то роняю, все там, Да. аудитория большая. В исламе, в религии есть, как сны толкуются тоже. Ну, читал, узнавал про это, и большинство ученых говорят, что лучше скрывать сны. Ну, конечно, я с отцом делился, у меня много раз бывали сны, вещи сны, которые что-то мне приснилось, потом это случилось.